Всем добрый вечер. Всем, смотрю, у всех хорошее настроение. Приятно заходить на такой праздник, тем более, когда так приглашают, зовут. Вот. Не ждут. Не ждут, да, это очень приятно. Ну, что хотелось бы сказать молодым, наверное, только, только к вам сегодня обращение, да, все? Уважаемые, дорогие Сергей и Надежда. Хочется вам пожелать, вот это, наверное, самый главный день, да, для всех в жизни. Вот. Хочется в этот день вам пожелать. Сегодня вот э, семья ваша родилась, да, молодая семья. Хочется чего пожелать? Чтобы вы так же, как сейчас, любили друг друга, чтобы никогда ваша любовь не остывала, ценили друг друга, уважали, заботились друг о друге всю жизнь. И Хочется на военной ноте немножко это сказать, так как мы тут большая часть нас военных. Непростую не профессию выбрал, Надюш, твой муж непростую профессию выбрал. И ты раз решила связать с ним судьбу, э, тоже нелегкий путь выбрала. Вот. И в нашем нелегком деле очень важен тыл. Поэтому я тебе и пожелаю, и попрошу, чтобы ты была всегда надежным тылом для своего супруга. Счастья вам, здоровья, детишек побольше, красивых, здоровых, умненьких, таких же, как вы. Радуйте своих близких. Всего вам хорошего. Совет вам да любовь. Спасибо вам большое. Проходите, пожалуйста, вручайте подарок и, конечно, присаживайтесь. Друзья, я думаю, Алексей Вячеславович, уважительная причина была для опоздания. Не будем его штрафовать? Нет, друзья, не будем штрафовать. Зато вот сейчас, я думаю, будет уместна песня, которая вот случайно у нас в ноутбуке нашлась. Я думаю,